Всем привет! Для создания вот такой веточки оливки, вот я взяла две, это натуральная, чуть-чуть подсохла уже, и вот ту, что сделала я. Они практически одинаковые. Итак, для того, чтобы создать нашу реалистичную веточку, нам понадобятся следующие инструменты и материалы. Прежде всего, нам надо будет фоамиран зеленого цвета, это иранский фоамиран, чашечка с водой. Далее нам понадобится вот такой вот клей, термоклей на 11 миллиметров. Лучше брать прозрачный, но у меня вот такой полупрозрачный. Далее молд с серединной такой ярко выраженной прожилкой. У меня это от одуванчика листочек. Вы можете взять любой, у которого хорошо видна эта прожилка. Далее проволочка у меня на 0,10 миллиметров, белая тейп-лента, обязательно пищевая фольга, губки, ножницы, клеевой пистолет, стержни, ну здесь уже на 0,7 миллиметров. Далее прозрачный лак для ногтей, чашечка с водой и масляная пастель. Белая пастель, далее все та же светло-зеленая 242, розовая 240, зеленая 233, зеленая 232 и вот такая светлая 201 номера желтенькая пастель. Это все, что нам понадобится для создания оливковой ветви. Первое, что мы сделаем, это сами ягодки оливки, сами оливки, грубо говоря. Возьмем этот плотный большой 11-миллиметровый стержень для пистолета и нарежем на вот такие вот кусочки примерно по 1 сантиметру, ну 1,2, 1,1 и просто 1 сантиметр, чуть больше, чуть меньше, ничего страшного. Режем на то количество, сколько ягодок в вашей веточке вы хотите. Вот у меня уже есть несколько заготовок, я уже нарезала и продемонстрировала вам, как делать дальше. Что мы делаем дальше? Нам нужно теперь превратить эти маленькие кусочки клея в замечательные ягодки оливки. Возьмем небольшой кусочек фольги. Можно свернуть его и обворачиваем полностью наш утюг. Вот таким образом. Берем небольшой кусочек нашей заготовки, ножницы, надеваем хорошенько на ножницы наш клей. Утюг уже достаточно разогрет, аккуратно. Прикладываем на утюг и начинаем прокатывать. Вот таким образом прокатываем, скругляя все наши углы. Катаем по всей поверхности, потому что утюг везде горячий. И прокручивая, видите, у нас уже получается небольшой конус. Там, где конус, мы его скругляем, чтобы было похоже на оливку. Крутим, крутим, крутим. Видите, здесь образовались вот такие бороздочки. Ну, соответственно, все неровно. Мы прокатываем хорошенько до тех пор, пока наша оливка не станет однородной. Как только у вас кое-что получилось, сразу же опускаем водичку. Вот таким образом. И теперь уже можно руками хорошенько все скруглить, потому что клей еще не остыл. Ну, формировать можно, как из пластилина, чтобы все получилось ровненько, красиво. И это уже практически готовая одна часть нашей оливки. Вот такая красота получилась. Если вдруг у вас не получается сформировать сразу, вы можете взять еще. Итак, продолжим. Мы уже одну часть обработали. Точно так же поступаем со второй. Начинаем прокатывать по утюгу. Он у нас горячий. Аккуратно. Как только приспособились, это может быть не сразу, поэтому будьте аккуратны, потихонечку пробуйте, и все получится. Мы сейчас перекручиваем, тем самым уменьшая края нашей заготовки. Проходимся по всей длине теперь, по всей заготовочке, чтобы не было вот таких вот зазорчиков. Можно опустить в холодную воду, немножко поджать руками, как в пластилине, исправить до идеального состояния.
После того, как вы обработали на утюге, все равно остаются зазоры, поэтому я беру обычную зажигалку, включаю и аккуратно под огнем прокатываю всю мою заготовочку до тех пор, пока она не станет однородной. Будьте аккуратны, все-таки это огонь, не обожгите пальчики. Доводите до конца, так, чтобы была идеально ровная заготовка. Клей плавится и становится однородным. Там, где вам нужно было поправить, сейчас как раз поправлять самое время. Далее опускаем в холодную воду снова в течение нескольких секунд. И здесь уже пальчиками можете что-то поправить, если нужно. И тогда ваша заготовка будет полностью идеальной. Видите, уже нет никаких шероховатостей. Ягодка получилась полностью натуральной. Настало время окрашивания. Я вот уже подготовила. Делаем точно такой же треугольничек, который у нас был для клея. Надеваем его на утюг. Здесь делаем небольшой вот такой зазорчик, чтобы не стекало. Здесь у меня будет масляная пастель. Я сделала вот такой кармашек, чтобы пастель не стекала вниз по утюгу. Вот. Здесь я зацепляю, соответственно. И дальше уже будем наносить пастель сюда на утюг, она плавится, и окрашивать. На утюге расплавляем оттенки желтого, темного оливкового и светло-оливкового оттенка. Я ради экономии беру ту же самую фольгу, где у меня еще все равно осталась пастель. Далее берем наши заготовочки, которые у нас уже были, насаживаем также на ножницы, берем губкой, наносим на поверхность все, что у нас там получилось, перемешалось, аккуратненько окрашиваем и ждем, пока горячая пастель масляная высохнет. Таким способом очень хорошо, очень плотно ложится масляная пастель, если вы ее именно расплавите на утюге. Будет очень красиво. Давайте попробуем повторить еще с одной заготовочкой. Где у нас тут отверстие было? Отверстие только с одной стороны у нашей заготовки. Снова берем, наносим на губочку и быстро, пока еще горячая пастель, наносим ее на заготовку, полностью окрашивая. Таким образом окрашивание будет очень плотным. Так, нанесли. Уже почти пастель подсохла, она очень быстро сохнет. Так. Как только высыхает пастель, уже становится плотненькой, обратите внимание, чтобы со всех сторон было равномерно окрашено. Снимаем с ножниц. Обязательно хорошо прокрашиваем наше углубление. И самое главное, в некоторых наших заготовочках, некоторые наши ягодки оливки, они будут чуть-чуть с фиолетовым оттенком. Это те, которые наиболее уже готовы, наиболее созревшие. Я чуть-чуть беру пастель фиолетовую, это самый темный у меня оттеночек, и просто чуть-чуть буквально сверху наношу вот так вот быстрыми движениями, чтобы это было не очень плотное заполнение, а именно чуть-чуть только оттеночек. Буквально немножко. Делаю небольшой градиент от фиолетового к оливковому. Ну вот так чуть-чуть немножко у нас ягодка становится фиолетовой. Ну, то же самое проделываем с остальными заготовками. Для одной веточки мне достаточно всего 4 ягодки. Точно так же их окрашиваем. Далее, для того, чтобы наши ягодки были глянцевыми, снова надеваем на ножницы или на зубочистку, как вам удобнее. Берем прозрачный лак для ногтей или акриловый лак и аккуратно наносим. Тем самым у нас опять получается классный градиент, например, от фиолетового к оливковому. И здесь происходит магия, все начинает блестеть и оживать.
Аккуратно окрашиваем. У меня уже лак почти кончился. Так. Вот такая красота получается. Пока лак сохнет, давайте займемся листьями. Берем зеленый фоамиран, можно брать самый темный, потому что веточки довольно темные у настоящего. Вот получается такой цвет, более темный. Берем фоамиран, отрезаем примерно 2-2,5 сантиметра в ширину. Это я беру с запасом. Я сейчас отрежу до конца фоамирана, так как мне нужно будет сделать сразу несколько листьев. Так, обыкновенный фоамиран. Ну, здесь 2, здесь у меня побольше. Я просто беру с запасом, потому что потом буду все это отрезать. Как я говорила, у меня молд от одуванчика. Вы можете взять любой молд с ярко выраженной серединной прожилкой. Итак, ширина губки у меня 5 сантиметров, поэтому самый длинный лист у меня будет около 5 сантиметров. Это нормально по размерам. Итак, берем, прикладываем на утюг, он у меня уже разогрет. И далее прикладываем на молд. В течение нескольких секунд. Обязательное условие, что здесь нужно будет делать посерединке. Иначе вы соскользнете и лист получится неровный. Вот видите, я уже соскользнула, не получилось. Соответственно, делаем то же самое. Итак, давайте попробуем снова. Прикладываем на губочку. Вот так, чтобы побольше было. Далее молд. Прикладываем на утюг в течение нескольких секунд. Обратите внимание, нужно на серединку молда, чтобы центровая прожилка была посередине нашего фоамирана. Вот так, видите, здесь получилось уже идеально. Сейчас посмотрим, как получится здесь. Точно так же, отлично. Ну, я думаю, суть вы уже поняли. Главное, чтобы центровая прожилка была посередине фоамирана. Будьте внимательны, точно так же отжимайте листы нашей оливки. Для одной веточки оливки мне понадобилось 12 таких листьев. Поэтому смотрите, сколько фоамирана вам понадобится, сколько полосочек. У меня вот на одной полосочке тут уже 3, 4, я думаю 5 будет на одной. И еще одну такую же полосочку я тоже отожму на молде. У меня остался небольшой кусочек, я все равно его использую, поэтому не выкидывайте и не отрезайте лишние кусочки. Пусть один листочек будет не таким большим, как остальные. Он нам тоже пригодится. Разрезаем наши заготовки. Примерно 5-6 сантиметров в длину. И в ширину они очень тоненькие, то есть, ну, примерно 5 миллиметров с одной стороны от прожилочки. К концу немного сужаемся, то есть это будет самая широкая часть нашего листочка. Так, теперь с другой стороны. Можете согнуть по прожилке, если вам так удобнее резать. Мне удобнее так. Аккуратненько подрезаем, то есть вот он здесь немножечко остренький. И здесь довольно узкий, очень узкий. С одной стороны от прожилки где-то 5-6 миллиметров. Вот такая красота. То же самое проделываем с остальными листьями. Где-то больше, где-то меньше. Заостряем носик и возвращаемся точно так же. Плюс-минус. Видите, у меня 2, 3, 5 миллиметров от центровой прожилки. То есть они очень тоненькие и длинненькие. 5-6 сантиметров в длину. Мне понадобится 12 таких заготовок. Берем самые темные оттенки зеленого. Это у меня 232 и 230. Наносим на губку, перемешиваем на губке. И окрашиваем внешнюю часть, чтобы листья стали темнее. Так, только с одной стороны. Хорошенечко наносим. Листья уже становятся темнее, цвет у них меняется. Больше уже не кукольный зеленый, а более естественный зеленый цвет. Далее
Обрабатываем все наши лепестки с одной стороны зеленым цветом. После того, как вы окрасили зеленой пастелью, берем белый мелок и проходимся с обратной стороны нашего листочка, чтобы он был достаточно белый. Можно пальчиком растереть и чуть-чуть буквально наносим на поверхность. Буквально такой белый налет, просто вот чуть-чуть совсем. А с внешней стороны здесь хорошенько проходим, чтобы он был практически белым. Смотрите, какая разница. Ну, то же самое проделываем со всеми лепестками, листьями, прошу прощения. Так, и с этой стороны чуть-чуть, буквально просто налет. Чуточку. С этой стороны хорошенько окрашиваем белым. Далее пришло время обработки листиков. Берем край листа, прикладываем на утюг, буквально краешком. Очень быстро начинаем заворачивать внутрь, чуть-чуть буквально. Вот видите? И с этой стороны то же самое. Прикладываем краешком и закручиваем. Вот такой красивый эффект получается. Итак, давайте попробуем снова. Берем утюг. Прикладываем к утюгу аккуратно, быстренько закручиваем, пока еще горячий фоамиран. Обратите внимание, иран может уменьшаться в размерах, поэтому тоже нужно делать все очень быстро. Так, и закручиваем в обратную сторону. Вот таким образом. Видите, листочек как ожил, стал совершенно другим. Очень напоминает настоящий. Листья отложим и перейдем к сборке нашей веточки. Я взяла проволоку, она у меня длиной 30 сантиметров. Я ее сложила пополам для того, чтобы она была крепче, чтобы каркас был крепче. Просто между собой немножко скручиваю, чтобы мне было удобно дальше работать. Вы можете сделать размер своей проволочки и веточки такой, как вам удобно, под вашу композицию. Но у меня плюс-минус 15 сантиметров. Здесь немножко еще укреплю. Мне такая сильно длинная не нужна. Ну, так получается около 15 сантиметров. Берем белую тейп-ленту. Складываем ее пополам. Далее еще раз пополам. Еще раз пополам. Это просто для удобства. И прорезаем на 3 части. Тем самым делая ее тоньше и удобнее в работе. Помните, у нас от граната оставались вот такие тоненькие прожилки. Нам нужно 2 очень маленькие полосочки. Я их еще перекручиваю, чтобы они были меньше. Это будут новые листья, которые пробиваются из нашей веточки. Берем розовую пастель 240, очень бледно-розовую, и немножко проходимся вот таким розовым цветом по нашим заготовочкам. Супер тоненькие. Вот такие новые листики. Скручиваем. Капаем капельку клея на самый верх нашей заготовки, нашей проволочки. И приклеиваем 2 супер маленьких листочка. То есть вот эти розовые. Раз один кончик, буквально в высоту сантиметр. И второй точно так же, не больше сантиметра в высоту. Друг напротив друга они смотрят. Нам нужно их просто клеем зафиксировать. Далее берем тейп-ленту белую и аккуратно тейпируем всю поверхность проволоки. Это будет просто первый слой для того, чтобы перекрыть всю проволочку. Дальше мы будем еще тейпировать уже с листьями. Плотно в натяг прокручиваем, от тепла рук тейп-лента нагревается. Как
Кто не знает, это пчелиный воск, он создает эту липкую поверхность. Поэтому в натяг закручиваем хорошенько полностью всю нашу заготовку. Далее берем желтую пастель яркую 201, наносим на пальчик и проходимся по всей тейп-ленте, тем самым окрашивая. Нарезаем проволочку на небольшие кусочки, наносим клей. Далее выбираем самый маленький листик из всех имеющихся. Вклеиваем вот таким образом проволоку аккуратно. Убираем излишки клея. Фиксируем на 90 градусов вот так, так как листья у нас смотрят в бок таким образом. И начинаем прикладывать друг напротив друга, фиксируя с помощью все той же тейп-ленты. Размещаем второй листочек практически напротив первого. Аккуратно фиксируя все это тейп-лентой, перекрывая все неровности. Аккуратно. В натяг. Хорошо, чтобы листик был зафиксирован очень хорошо. Аккуратно работаем с тейп-лентой, перекрывая, опять же говорю, все неровности. Как только зафиксировали, здесь уже можете листики поворачивать в разные стороны, как вам удобно, куда он должен смотреть. Так. Старайтесь делать не слишком плотно, чтобы весь ствол был не очень плотненьким. Ну, примерно вот так это нормально. Смазывайте пальчики желтой пастелью, чтобы у нас цвет всегда был желтеньким. И окрашивайте стебель. Далее пришло время самой спелой ягодки. Берем тоже небольшой кусочек проволоки, наносим клей на нее. И просто прокалываем с обратной стороны, фиксируя таким образом, чтобы все склеилось и она надежно держалась. Точно так же прикладываем буквально несколько миллиметров. Вот этой проволочки должно торчать, то есть это ветка, на которой располагается наша ягодка. Точно так же фиксируем тейп-лентой аккуратно, прикладываем и фиксируем. Буквально несколько миллиметров проволоки должно торчать, все остальное мы перекрываем. Размещаем, в принципе, напротив листьев. Ну, в целом можно размещать так, как вам кажется органичнее. Здесь никаких особых правил нет. Ягодки растут там, где им нравится. Вот такая красота у нас уже получается. Далее добавляем все остальные листики. Можно в шахматном порядке вот так, друг напротив друга. И далее размещаем ягоды примерно через один рядочек листьев. Листья, ягодки, как вам удобно. Поехали. Вот таким образом. Второй ряд листьев. Дальше я буду сюда размещать еще одну ягодку. Моей композиции достаточно. У меня даже остались лишние листочки. Я сейчас просто затейпирую остатки проволочки и окрашу их с помощью пальчика и желтой 201 пастели.